Доброго, Доброго ранка, а мы уже гостю у нашій нашей студии Лазавета Булгачева, координатор проекта «Тиждень Добрых Справ", керівник региональной волонтерской мережі волонтер Комьюнити. Да. Доброго В Тот ранку. раз вы у нас были, рассказали нам много интересных э, историй, очень трогательных. Я думаю, что в этот раз э, то же самое будет, да? Что это за неделя? А, это неделя Добрый Дел. Она была организована еще в 2007 году в Израиле. А, мы мы к ней присоединились уже вот третий год подряд. А, на Украине она уже, наверное, ну, больше 10 лет. Uh -huh. И что отбывается протягом этого тижня? А, цель недели добрых дел, чтобы люди отвлеклись от повседневных занятий и просто посмотрели вокруг. А, может быть, кому-то нужна помощь, вот. Или просто они хотят что-то сделать хорошее для кого-то. И самое главное, на что показывает неделя, что для того, чтобы творить добрые дела, не надо огромных финансовых вложений. То есть на, самом деле мы можем помочь, ну не знаю, там вот взял бабушку, перевел через дорогу, помог ей сумки отнести, я не знаю, там руку подал и тому подобное. Да, зараз бабуси, подойди, ей сумку. Потому что да. Кстати, нет. Ей на моей раз практике двоимся. такого не было. И руку подают, вот, и они обычно, ну для них это... Не знаю, так как мы работаем очень много с бабушками, для них это обидно, конечно, но в плане того, что для них это шок, когда mm -hmm. им помогают. Хотя на самом деле это абсолютно обыденные вещи, которые как бы должны быть, ну не знаю, в крови, в поведении, а для них это вау. А когда стартует это? А, стартует неделя «Добрых дел» у нас 2 апреля, оканчивается 9, вот, то есть ровно 7 дней. Ми творімо добрі діла. Тобто ви і самостійно да, робите якісь добрі справи? Це цілеспрямована якась допомога, чи це просто а, ви акцентуєте свою увагу на тому, що треба поділ... подивитися навколо і допомогти комусь? І чи займаєтеся ви пропагандою протягом цього тижня? Ну, саме таких добрих справ? А якраз вот, всю неділю ми займаємося пропагандуванням добрих діл. От неділя направлена, направлена більше обрати внимання общественності. Угу. Потому что мы выходим на город, мы предлагаем всем как бы отдать частицу себя, поделиться. Это более-более как, как бы пиар добра. Uh -huh. Вот что-то вот так вот это можно назвать. А мы как бы добрые дела делаем 365 дней в году, uh -huh. поэтому. Как можно присоединиться? Нужно куда-то обратиться? А, есть есть сейчас объявления в соцсетях. Вот очень много там в Фейсбуке особенно там мы активно сделали. А, и, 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 могут спокой... могут прийти, кто захочет в синагогу. То есть, как бы вс... я не знаю, по-моему, уже мой телефон знают все. Много-много вот. разных проектов я уже не особо улавливаю, когда кто звонит. А... Ну от в принципі, все. Плюс партньори розказують о нас. Угу. Яким чином відбувається цей піар? Це тільки у Фейсбуці, чи буде якийсь захід, концерт присвячений цьому? Чи от кульки ми бачимо класні, чи побачать їх усі люди в нашому місті? можливо, в центрі? Так, да, кстати, вот шарики я принесла вам. Дякую, от якби. Как бы... Мне да. зеленый. И, ну, естественно, я вот так и думала, что. Вот там, нет, в смысле, по подплатью а, да. Неделя добрых дел стартует немножечко пораньше, судя по всему, да? Да, вы, вот уже, вот вы думала, уже начинаете мы... пиарить. А, вот так, мы сфотографируемся, и прям вы так, вот так прям все а, сделаем. Втор... Отвечая на ваш вопрос: 2 апр... мы стартуем 2 апреля. Мы решили, так как 2 апреля это международный, то есть он и в Израиле стартует. А, я не сказала, что да, неделя. Добрых дел это международное, это и Россия, и Белоруссия, и Азербайджан, и по Грузия. Вот, ну, вот mm -hmm. Очень много стран присоединены к этому марафону. Мы стартуем очень масштабно 2 апреля, с часу до трех у нас городской праздник, День добрых дел возле Горсовета. Uh, да, мы делаем его в виде ярмарки возможностей, uh, могут участвовать абсолютно все, кто захотят. Uh, будет очень много различных творческих мастер-классов. Они познакомятся из uh, uh, там будет школа брейк-данса и хип-хопа Mix, Mix of Step. Вот, будет мастер-класс, будет даже школа маникюра Елены Давыдовы. Давыдовы, они там будут делать татуировки блестящие, которые долго. Uh -huh. а у нас есть девочка, она фотограф, вот, по совместительству руководителя подросткового клуба Аня Ремизова, будет делать биотату, ой, татухной. Uh -huh. Вот, будет очень-очень много. У нас будет и фотографы, у нас пять фотографов задействовано. Вот, будут фотосессии, вот Миша Лосковский будет проводить. Ну, я не знаю, масштаб будет большой, я надеюсь, это будет очень интересно. У нас даже а, есть партнер, который а, декорирует а, фруктами. У нас будет даже такое. То есть будет Маген Давид большой из фруктов. А, Маген Давид – это звезда Давида, кто не знает. Вот. Кто не знает, может не знаю. <смех> Да, <смех> и люди смогут попробовать. Ну, я очень надеюсь, что это будет весело, интересно и вот на таком позитиве. То есть нон-стоп. Это 2 квитня, правильно? Второго? 2 апреля с часу до 3. Да. А что будет 7 апреля? Мы 7... знаем, что и 7 апреля. Да, 7 апреля у нас две акции. Акции. одна акция мы едем в детское отделение психиатрической больницы на данный момент мы объявили сбор констоваров, уже начали люди нам приносить вот мы едем к ним проводить мастер-класс и заодно привезем все что собрали и оставим им еще 7 апреля у нас акция с областным ГАИ. Uh -huh. до да, два года три года назад мы проводили вот как только открывали неделю доброе дело у нас в городе мы провели, но мы просто дарили шарики, просто вот как бы это был больше пиар. В этом году мы решили сделать целенаправленную акцию. У нас есть дети группы риска, которые нарисовали рисунки, как они видят водителей на дороге, что для них вообще такое правило дорожного движения и так далее. Вот из этих рисунков мы делаем открытку, как из коллажей. Каждый рисунок будет подписан, сколько лет ребенку, кто нарисовал. И вот эти вот открыточки вместе с шариком мы будем дарить водителям, чтобы они не забывали, что все-таки уже как бы более теплый период и очень много детей на дороге. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Тобто Это це як варіант нагадування. Да. Добре, 2 квітня це масштабний захід, це, я так розумію, молодіжна тусовка, яка буде безкоштовно це всі послуги надавати, все. навчати. Безплатно. Тобто, в принципі, це таке мотивуючий захід. Там є одна буде на нашому міроприяті благотворительної, яка називається фотосушка. Нам дают пять фотографов своей работы, мы натягиваем шпагат и на прищепочках, как белье, mm -hmm. вешаем вот в виде открыточек, мы сделаем эти фотографии. А те, кто захочет их взять, они могут их взять, но вместо фотографии они должны повесить любую денежку. Вот, эти деньги мы потом отправим на проект Мечта не стареет, то, что я вам рассказывала в прошлый раз. Угу. Супер. Ой, да, девіться, у нас є, ми на YouTube завжди викладаємо наші гостьові оренки в Вкаві, mm -hmm. тож знаходьте, дуже цікавий проект, долучайтеся. Класно. Звісно, у вас стільки креативних ідей, Прям чудово, ми вам дуже А у нас отличная команда и я всегда говорю, что добро заражает. Вот, мы больны. Это добром. слово тут подходит, <laughs> да. заражает. Вот лучше, вот такое заражение было. Спасибо большое, спасибо. хорошего дня, точнее, к вам уже два. Хорошей недели. <laughs> да, -да, -да, да, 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 спасибо. А, ну и мы вернемся после клипа.